Всем привет! Мы сегодня вышли на море с другой стороны. Здесь вот такая вот скала. Это называется Дикий пляж. Был ночью дождь, сильная гроза, море волнуется. Здесь пляж с этой стороны, это пляж пансионата получается. Вот там даже все равно люди купаются в пансионатном. А дальше центральный пляж. Мы были вчера с той стороны. Ветер сильный с моря. Но небо, как ни странно, очистилось, облаков почти нет. Небо голубое. Здорово. Ветер теплый, как ни странно. Но говорят, что идет похолодание, поэтому и дождь был сильный, и гроза. Так, вот Вика бродит. Сейчас будем по этой тропинке спускаться вниз. Вика, скажи привет. Привет. Ну все, пошли что ли? Да. Там люди есть. Я боюсь плавать. Ну, сейчас посмотрим. Здесь, конечно, здорово, красиво. Я хотела плавать. На центральном пляже много песка, а здесь сейчас посмотрим, какой здесь будет пляжик. Сегодня 2 сентября, как-никак. На улице температура воздуха 25 градусов. Все-таки 2 сентября. Светит вот такое солнце. Вот смотрите, какая скала. Сверху растут деревья. Пейзаж. Вика, я иду. Вик, ты спускайся, спускайся. Как нам объяснили, мы встретили женщину из соседнего отеля, из соседней гостиницы. Она говорит, я хожу только сюда. Здесь дикий пляж, может быть даже где-то что-то закрыто, но можно везде пройти, как вернее завешено чем-нибудь. Вот. И говорит, здесь говорит, почище, и здесь лучше мелко, и для Вики помельче, и вообще. Ну, посмотрим, оценим ситуацию. Вчера мы были там, сегодня здесь. Здесь, конечно, нет никаких развлекух. Ветер прям сильный с моря, прям сильно меня задувает. Но мы уже вот так спустились. Вот мы и спустились. И там у нас вот такие птицы, как их называют. Сейчас попробую приблизить, лишь бы не улетели. Как их называют? Бакланы или как? Но это не чайки явно. Такие большие. Люди какие-то пошли вот туда, вот за эту скалу сейчас только что. В ту сторону. Здесь, конечно, все грязно, потому что было же вот этот вот дождь. И когда было наводнение, так как пляж дикий, наводнение в июле было. Тут, конечно же, никто ничего не убирал. Коряги, доски, всякая ерунда плавает, лежит. Так, в другую сторону птиц показали. Вика вон туда уже пошла. Смотрите, здесь намыло и коряг. Ну, здесь, конечно же, камни, никто ничего не убирает, это понятное дело. Мы сейчас пойдем вон туда, где люди купаются. Куча тапок, тапки, никому не подойдет. Выбираем. Наверное, все по одной паре. Не знаю даже. Ой, говорю, по одной паре. По одной штуке от пары. Вика идет впереди. Ой, шли мы сюда совсем на тот пляж, получается, даже дальше немножко идти. Шли мы сюда прям буквально 5 минут. Я засекла время. Ну хорошо, не 5, если не очень, то минут 8. Вот.
На вчерашний пляж мы шли где-то, ну так же, минут 7-8. Мы пока дорогу перешли, вот это вот машин там ждали. Ну, сами понимаете, направо посмотрели, налево. Вик, я тебя догнала, ты идешь? Такие домики наверху. Сейчас проверим водичку. Вот мы пришли отсюда, пролезли через дырку в заборе. А здесь получается пляж-пансионат, такой белый забор. Облаков немножко больше стало. Стало побольше, да. И ветер с моря, но он не сильно холодный, а теплый, я бы сказала. Это вот после грозы, после утреннего дождя уже дождь принимался сегодня раза 3. Волны, конечно, сильные.